покинув север наконец, и Рынь надолго забывая, я посетил Бахчисарая, в забвении дремлющий дворец. Среди безмолвных переходов бродил я там, где бич народов, татарин буйный пировал, и после ужасов набега в роскошной лени утопал. Еще поныне дышит нега в пустых покоях и садах, играют воды, рдеют розы, и вьются виноградные лозы, и злато блещет на стенах. Я видел ветхие решетки, за коими в своей весне янтарные разбирая четки, вздыхали жены в тишине. Я видел ханское кладбище, владык последнее жилище, сии надгробные столбы, венчаны мраморной чалмою. Казалось мне, завет судьбы гласили внятною молвою. Где скрылись ханы, где гарем? Кругом все тихо, все уныло, все изменилось, но не тем. В то время сердце полно было. Дыхание роз, фонтанов шум влекли к невольному забвению. Невольно предавался ум неизъяснимому волнению, и по дворцу летучей тенью мелькала дева предо мной.